Это аудиоподкаст мультимедийной энциклопедии «Геопозиция». Портала о личном опыте успешных и сильных духом людей, выходцев из России, Беларуси, Украины и других стран бывшего СССР, чьи знания, советы, наставления и предостережения вам могут пригодиться. В ближайшие минуты вдохновляющая история Антона. Опыт его эмиграции из России. Его советы и рекомендации, связанные с жизнью в США. Я уехал в США, чтобы больше никогда не вернуться назад. В свое время я столкнулся с кучей препятствий и трудностей, выбрав путь эмиграции через образование в Америке. Я знал, что это стопроцентный вариант. Вариант без лжи, убежищ, лотерей и фиктивных браков. Я приехал в США без знания английского языка, с туристической визой и $8000, от которых через 2 недели осталось менее 2000. Я прошел путь от подмастерья на автомойке до высоких и очень хорошо оплачиваемых позиций в корпорациях мирового значения. Я поднялся с самого низа до ежегодного посещения примерно 15 стран, и до проживания в одном из самых элитных небоскребов Чикаго. Но я понятия не имел, сколько ответов придется искать на сотни возникающих вопросов. Например, я не знал, как превратить свою туристическую визу в студенческую. Как выбрать колледж? Как учиться за 4-5 тысяч долларов в год, а не за 20-40 тысяч? Как при всем этом легально работать и покрывать расходы? Как получить стипендию? Как учиться только 1 год вместо 4? Как поступить с минимальным английским? Как потом выйти на рабочую визу? Как в конце концов получить грин-карт и остаться? Я не буду говорить о том, как все у меня было замечательно и потрясающе, но скажу, что, глядя в зеркало, вспомнил свою американскую жизнь. Самое начало. Моя первая работа в Америке. Свою первую работу в США искал я следующим образом. Выходил из дома и шел вдоль хайвея штата Нью-Джерси, заходя во все рестораны, сервисы и автомойки, показывая на пальцах, что готов работать на любых условиях и за любые деньги. И вот подобный способ дал свои плоды уже на 2-й день. На автомойке удалось проработать ровно 2 дня, после чего меня попросили больше не приходить, так как я не позволил работающим там мексиканцам сесть на шею, а они очень этого хотели. Через еще пару недель я купил почти на все свои деньги первый в жизни автомобиль, который ломался чаще, чем у девушки меняется настроение. Или потом работа помощником официанта в одном из захолустий Нью-Джерси. Это было время, когда все было трудно и недосягаемо, когда приходилось считать и откладывать копейки, чтобы хватило на очередную заправку машины и оплату колледжа. Собачья работа в ресторанах, рассыпающаяся тачка и давление от отсутствия навыков и языка могут на первый взгляд показаться чудовищно грустной картиной. Но для меня это стало самым потрясающим и главным временем в моей жизни. До того, да и собственно после того тоже, мне никогда не удавалось быть настолько эффективным, сосредоточенным и продуктивным. Это было самое золотое время, когда получено еще до переезда в США. Мораль, идеология, какие-то принципы трещали по швам под открытыми возможностями, приобретаемым опытом и личными достижениями. Все, что не способно нас убить, в чем-то всегда сделает нас сильнее. И чем больше давления, тем больше сопротивления. Я регулярно вспоминаю это, потому что именно это двигает меня вперед. Дает силы и напоминает, что лимитов не существует. Я желаю вам помнить то, откуда вы пришли, с чего вы начали и кем когда-то были. Это те самые жемчужные эмоции, не просто не дающие права сдаться никогда и нигде, но главное, несущие вперед, когда голова упирается в потолок, и кажется, что у тебя уже и так все замечательно. В 2011 году я был помощником официантов, работал по ночам 60 часов в неделю и зарабатывал $5,5 в час. Тогда я ничего не знал. Не знал, как устроено американское общество, не знал, как вырваться из копеечной зарплаты, не знал нюансов получения различных виз и легализации в США. Посмотрите на меня теперь. Сегодня я точно знаю, что успех в любом деле ничтожно мало зависим от обстоятельств. И чертовски сильно от наших действий. Живите сегодня. Живите той жизнью, которая вам кажется правильной, а не той, что рисует ванильной краской общество. Остальное начнет приходить. И деньги, и игрушки, и много что еще. Верьте в себя, используйте работающие стратегии, перенимайте опыт других, и ваши цели очень скоро станут свершившимися фактами. Что мне помогло выжить в Америке? Первое. Понимание. Зачем? Многие из нас делают что-то, не видя веских причин на это, и это огромная ошибка.
Сильная мотивация не существует сама по себе, она появляется на основании веских причин, и только так. Второе. Изоляция от своих соотечественников. Забавно, но факт. Окружение себя знакомым и комфортным, как правило, всегда оказывает лишь медвежью услугу. Если ты хочешь построить успешную жизнь в Америке, строй ее в Америке и с американцами, а не в жалком подобии твоей страны на территории США. Третье. Понимание того, что я не должен здесь никому и ничего. Не должен улыбиться всему и вся, не должен праздновать Рождество именно в декабре, не должен класть руку на сердце, когда играет американский гимн. Часто иммигранты думают обратное и попадают в сети серой массы и посредственности, теряя при этом свои собственные ценности. Четвертое. Память о том, с чего я начал. Очень важно не забывать, на каком дне ты был в самом начале. Это будет всегда питать энергией и страстью. Расти и развиваться дальше вне зависимости от того, как высоко ты уже залез. Это также позволит пробиваться через очень многие трудности, которые здесь однозначно будут. Пятое. Понимание того, что ресурсы в тебе гораздо важнее ресурсов, которые вокруг. В самом начале у меня не было ничего, но это быстро изменилось, так как вера в то, что в нас самих сокрыто все для достижения любой цели, позволяет дубасить без отказа. Без выходных и праздников. Дубасить даже тогда, когда этого никто не видит. Я верю, что есть прямая связь между нашими мыслями, мечтами, представлениями и тем, какую жизнь мы по факту имеем. Не бойтесь мечтать. Не бойтесь действовать. И не бойтесь менять. Все началось в 2007 году, когда я оказался на пляже Вайкики на Гавайях, не только впервые в США, но и впервые за границей вообще. Моя первая поездка в Америку взорвала мозг и забрала сердце. Копил я на это путешествие 4 месяца, плотно работая на стройке все лето и весь сентябрь, прогуливая ненужные пары в институте. Итогом стало трехнедельное путешествие в американский парадайз, после которого я уже никогда не стал прежним. И естественно, возвращаясь в Россию, чувствовалось, что возвращаешься на Марс. Такова была разница. Это был не просто всплеск эмоций, это были уничтоженные бетонные стены, всю жизнь скрывавшие от меня то, каким на самом деле может быть мир. И этот мир может быть таким для каждого из нас. В любой сфере, в любом занятии. Стоит только заглянуть за эти самые стены. Ровно через 1,5 года после этой поездки я снова был в США, где улетели последние сомнения и появилась жесткая цель. Остаться в Америке навсегда. Теперь представьте картину, я никогда в жизни не изучал английский. Даже на Work and Travel не поехал из-за отсутствия языка. Никогда не было денег, и никогда не было действий. Все, что делал, играл на компе в игры. Собственно, такова была моя исходная ситуация. Поэтому, если кому-то думалось, что там было все прописано, сделано и закрыто, вы сильно ошиблись. При этом я невероятно благодарен судьбе за те самые обстоятельства. Ибо не будь тех трудностей, не было бы сегодня этой легкости, когда ты можешь полететь в любую точку Земли, в любое время, и тебе плевать на мнение твоих работодателей, соседей и прочих людей, говорящих, что так нельзя, или это невозможно. Потому что ты сам решаешь, что именно нельзя, ты сам решаешь, что именно возможно, и ты живешь свою жизнь, а не чью-то другую, например, работодателя, родителей, супруги, супруга и прочих начальников. Я считаю, что в жизни может подождать все, кроме самой жизни. Свобода – это когда ты решаешь, что и когда делать. Решаешь, что и когда думать. Решаешь, где и когда быть. И знаешь, как быть счастливым. Есть люди, у которых $1 миллиард, и они не свободны, ровно как и доставщики пиццы, живущие от зарплаты к зарплате, но они свободные как птицы. Мне казалось, что обрастая вещами, увеличивая доход и покупая игрушки в виде, например, дорогих машин, я становлюсь более свободным. Сегодня мне ясно, что не денежные знаки делают тебя свободным, а то, как ты к ним относишься. Как относишься ко всему, с чем имеешь дело, вне зависимости, по своей воле или без нее. Я бесконечно признателен Вселенной за ту жизнь, которую я имею. Но я помню каждый день, что эта жизнь – результат моих убеждений, веры и действий. И завтра этот результат может быть совсем другим, лучше или хуже. Поэтому важно помнить, что наша судьба – это то, что воплощаем в жизнь мы сами, каждый божий день. Мотивация. Никто не знает ваши мотивы лучше, чем вы сами.
Самый крутой мотиватор не тот, кто подъезжает к вам на Феррари, а тот, кто задаст вам правильные вопросы, ответив на которые вы увидите свой собственный самый сильный мотив к действию. Качество вашей жизни равно качеству вопросов, которые вы формулируете лично для самого себя. Например, чтобы вместо вопроса «А как получить мотивацию?» было вот это: «А что для меня мотивация? Что могло бы взбудоражить мою кровь? Ради чего я пошел бы на многое?» Чтобы вместо вопроса «А как быть счастливее?» в голове вертелось «Что мне могло и уже дарило самые прекрасные эмоции в жизни?» или «Что именно сможет постоянно мне их дарить?» Чтобы вместо вопроса «А как открыть бизнес?» было «Что я могу дать людям, за что они бы с удовольствием и много отдавали назад?» Сегодня модно изучать успешных в глазах общества людей типа Джобса, Маска и Гейтса. Несмотря на все их различия, многих из них объединяет задавание себе и своему окружению очень качественных, конкретных и трепещущих воображения вопросов, отвечая на которые, они стали теми, кем являются, построив свои империи. Совет первый. Не оглядывайся назад. Поверьте, невозможно двигаться вперед, смотря в зеркало заднего вида. Ровно как невозможно двигаться в будущее, постоянно ныряя в прошлое. И там результат будет один – авария. Совет второй. Следуй за своими мечтами, и они будут следовать за тобой. В жизни очень важно следовать за мечтой, соответственно, важно не просто ее иметь, но и постоянно помнить о ней. Сегодня есть куча вещей и мнений, говорящих тебе, что ты дурак, что так неразумно, что ничего не выйдет и так далее, и порой дико трудно всему этому препятствовать. Но если твоя мечта действительно реальна, если ты чувствуешь, что это то, чего ты желаешь, делай это. Нет ничего более замечательного, оборачиваться через 3, 4, 5 лет назад и видеть тот бешеный прогресс, который стал возможен только потому, что ты следовал зову сердца и своих истинных желаний. Ровно так же, как нет ничего больнее созерцания всех возможностей той жизни, которую ты упустил. Совет третий. Единственное правильное время жить – это жить именно сегодня. Ведь время – единственное, чем невозможно управлять, поэтому все, что мы можем, это использовать этот чертов момент под названием «сейчас», использовать на 200%, использовать несмотря ни на что. Использовать, даже когда опускаются руки. Совет четвертый. Сделайте свое увлечение профессией. Никогда не считал и не считаю, что есть волшебная профессия или работа, которая решит все финансовые проблемы в жизни. Наоборот, профессия, выбранная из финансовых соображений, скорее всего загонит в тупик, именуемый с 9 утра до 5 вечера, 5 дней в неделю с мечтой о пятничном вечере. Так прожигается жизнь. Увлечение, призвание, хобби, как хотите называйте, доведенное до уровня «как же это здорово», принесет в итоге больше денег, и главное, настоящую наполненность жизни, где каждый день одинаково прекрасен. Совет пятый. Делайте то, что вас развивает. Давным-давно, когда деревья были большими, а дискеты маленькими, я легко нарушал свои собственные принципы. Уверен, что с вами такого никогда не было. Когда ты определил цель, наметил план, крикнул «я это сделаю», а через 3 дня послал все подальше от себя, решив, что это не твое, тебе лень, и ничего не получится. Лично я жил в таком режиме долгие годы, но волшебным образом, однажды, что-то стало получаться. И так шаг за шагом, все труднее было обмануть самого себя, и проще следовать принципам. Вскоре я понял, что любая способность подобна мечте, с каждой тренировкой становится сильнее. С каждым новым действием все сложнее бездействовать. Мораль проста: делай то, что развивает, и тебе не придется искать тех, кто дает мотивацию и стоит поблизости с кнутом. Совет шестой. Измените свою историю, и вы измените свою жизнь. У каждого человека своя история. Я не знаю вашу, но знаю, что в чем бы она ни заключалась, она не обязана определять вашу жизнь. Кто-то не родился в той самой семье или стране, не получил то самое образование, не имеет тех талантов, или с ним не так обошлась жизнь. Это все может быть правдой. Но правдой является и то, что ваша история никогда не была и не будет определяющим фактором, но что будет, так это то, как вы эту историю используете, как вы ее меняете, какой смысл из нее извлекаете. Меня уволили, меня обокрали, у меня плохая школа, плохая работа, плохая страна, у меня нет опыта. Все это с равнозначной возможностью может означать как полный крах, так и величайший подарок жизни. Чем именно это окажется для вас, решать только вам. Совет седьмой.
Пробуйте. Жизнь – это игра, в которой нельзя выиграть, поэтому глупо бояться что-то пробовать, сказать «нет». Сказать «я люблю тебя», уволиться с работы, открыть бизнес, объехать мир, неважно, чем это все закончится. Важно понимать, что то, что люди зовут судьбой, в ваших руках. Ведь мы все равно проиграем, так давайте хотя бы сделаем процесс максимально достойным и интересным. Совет 8. Знайте, что после любой бури всегда светит солнце. Мне все равно, откуда вы, какой национальности, какого возраста, вероисповедания, сколько у вас денег, потому что я твердо знаю. Ваша жизнь – это производная не только ваших действий, но и мыслей. Мысли, мнения, убеждения, вера – это то, что каждый из нас может контролировать всегда и везде. Нет ничего, чего нельзя достигнуть в реальности, если это можно достигнуть в своем воображении. Моменты жизни бесценны. Если мы откладываем их на потом, мы начинаем жить согласно судьбе. Ведь судьба – это не что иное, как пущенная на самотек жизнь. Жизнь, в которой слово когда-нибудь преобладает над действием. Совет 9. Будьте откровенны с собой в отношении своих желаний и действий, приближающим вас к ним, тогда вам никогда не придется беспокоиться о своей судьбе. Это проверено лично. Совет 10. Знайте, что у вас есть все, что необходимо. Успех в США связывают с самым разным. Например, с еврейскими родственниками, выигранными грин-картами, фиктивными браками, IT-профессиями, стартовыми капиталами, знанием английского и прочим барахлом. Некоторые люди твердо уверены, что если бы у них было пару десятков тысяч долларов и повезло бы с документами, то все, вот она, сказка, превратившаяся в быль. Практически 100% таких людей никогда не то чтобы не добиваются успеха в Америке, обычно у них нет яиц даже просто купить билет на самолет, чтобы прилететь в эту страну. Вне зависимости, узнали ли вы сейчас в них себя или нет, факт всегда будет фактом, вы можете сделать эту сказку былью, вы можете достичь всего, что захотите, и, естественно, вы можете уехать и остаться в США. Когда? Прямо сейчас. Звучит, как будто бы вам дали золотую рыбку или лампу с джином в руки. Не верите в чудеса? Правильно делаете, так как если они и существуют, то их вряд ли хватит на вас. Хорошая новость заключается в том, что все вам нужное у вас уже есть. Все, что вам необходимо, чтобы стать успешным, это вы сами. Каждый раз, когда вы решаете достичь цели, вы обязаны понять, как вы это собираетесь делать. И есть только один способ это сделать – создать пошаговый план, фокусируйся на том, что можешь контролировать, вместо того, что не можешь. И твои дела пойдут вверх со скоростью ракеты. Слишком много людей зацикливаются на всех проблемах мира, которые им не решить. В то время, когда посильные для них вопросы остаются открытыми. Гораздо интереснее обсуждать пандемию, экономику и еще триллион проблем, с которыми лично вам ничего не сделать, чем просто взять лист бумаги и расписать, что конкретно в текущей ситуации я могу контролировать, чтобы изменить ситуацию к лучшему. Как справиться с ленью, как ее убрать и задвинуть? Лень – это не субстанция, которую следует убирать, задвигать или уничтожать. Лень – это отсутствие сильной причины или понимание ее наличия. Что нужно, чтобы забыть о слове «лень» раз и навсегда? Нужна причина, большая и толстая. Желательно такая, без которой не мил свет. Что ж делать, если лень сходить в магазин за хлебом? Тут нет никакой эпичной причины. Нет, но если представить на секунду, зачем туда идти, понять, что это отразится на правильном питании, а следовательно на красивом теле, а следовательно на удовольствии от жизни, большая эпичная причина тут же появляется. Суть в том, что все мелкие действия так или иначе именно тормозят любые большие свершения в жизни. Нужен план и необходимо многократное повторение, то есть постоянство. Идти в магазин за хлебом, смутно представляя какое-то красивое тело, когда-нибудь лет через 300 может и не очень хотеться. Но идти туда, зная, что следует всего лишь 5 раз в день есть определенную пищу в определенное время и через 35 дней у тебя будут кубики пресса. Вам захочется, и еще как. Когда ты первый раз идешь за хлебом, это может казаться нелегко и странно, но когда последние 2 месяца ты каждый день в 7 часов утра ходишь за хлебом, вопрос идти или не идти завтра в эти же 7 утра просто не возникнет. Потому что это станет нормой твоей жизни. Как, например, пить кофе в Старбаксе по завышенной цене, или проверять свою Инстаграм-страницу на количество новых лайков. Об этом не нужно думать и заставлять себя. Это происходит само собой.
Нужно представить, какого именно результата ты от себя ожидаешь. По мнению общества, многие наиболее успешные люди имеют привычку представлять свои результаты и причины, по которым они к ним стремятся. Если вы каждое утро представляете ту жизнь, к которой вы придете через месяц, или 2 месяца, или через 3, делая то, что надо, вы натуральным образом будете иметь мотив к действию. Ту самую волшебную мотивацию, которой у многих, по их мнению, нет. Однажды, уже после переезда в США, занимаясь спортом, я слушал речь одного из миллиардеров с Уолл-стрит, Дэна Пенья. Там прозвучала очень простая, но глубокая вещь. Если хочешь, чтобы банк дал тебе кредит, выгляди как президент или премьер-министр, будь в костюме и галстуке. Сразу вспомнились времена, когда в начале своей жизни в США я продавал страховки. Когда наше первое правило было выглядеть на $1 миллион. Что вряд ли можно сказать, глядя на лысого русского головореза на фото, который должен быть по сценарию бледным от потери крови, а не загорелым, как после отпуска на Карибах. Так вот, мораль про выглядеть на $1 миллион не в том, чтобы создать фантик, а чтобы те, с кем ты встречаешься, видели, что ты мотивирован несколько больше, чем такой же умник, который пришел в пижаме и пляжной обуви. Для меня лично, это всегда означало другой подход к самому себе, так как, будучи в костюме и галстуке, не хочется себя вести, как будто ты в пижаме. Твое мышление и твой разум натуральным образом начинают соответствовать твоей упаковке. И это, естественно, это не может быть не замечено твоим собеседником. Что такое счастье? Личный прогресс – это круто, но без кайфа от настоящего, наша жизнь никогда не наполнится и мы никогда не будем удовлетворены, а следовательно счастливы. Так получается, что очень часто люди думают, что новая машина, новая квартира, новая работа, новые деньги на счету сделают их счастливыми. Мы думаем, что Феррари или Мерседес в нашем гараже, что некоторое количество денег у нас в кармане сделают нашу жизнь реально лучше. Правда в том, что это не сделает нас счастливее. Да, это может сделать нашу жизнь лучше, но не счастливее. Мы не будем счастливы, если просто будем собирать какие-то вещи. Так устроены люди. Люди думают, что успев в чем-то одном, в деньгах, карьере или здоровье, к ним придет счастье. Счастлив только тот, кто имеет способность отдавать. Отдавать другим людям, природе, животным, планете, детям и своим родителям. Вы сталкивались с отсутствием времени, откуда оно берется, а главное, почему? Я уверен, что отсутствие времени – это результат неверно выставленных приоритетов. И вот как себе это доказать, и главное, как исправить. Поступите так. В течение следующих 7 дней не ложитесь спать без выставленных на бумаге приоритетов на следующий день. Самое главное – наверху, самое неважное – внизу. Выделите 3 главных приоритета на день. И выделите один, который вы просто обязаны сделать. Начинайте следующий день с просмотра этой бумаги, и заглядывайте туда 3-5 раз за день. Все. Не задавайте вопросов, а почему неделя, а зачем 3, а откуда 1 и так далее, просто сделайте, молча, приняв и увидев результат. Сравните этот результат с 7 дней со своей предыдущей неделей и вы сами решите, нужно вам это или нет. Что является главным навыком жизни? Иногда в жизни кажется, что твой разум работает против тебя. То, что генерирует эмоции, делает все наоборот. Когда ты должен быть счастлив, ты разбит. Когда разбит, счастлив. Один очень умный человек однажды сказал, что успех без наполненности – абсолютный проигрыш. Что достигать – это наука, а наполнять радостью – это искусство. Поверьте, в нас есть все, чтобы быть всем. Наши возможности никогда не определялись факторами извне, настолько, насколько зависели от внутреннего состояния. Если бы мы только могли всегда помнить, что любое событие, добро или зло, проблема или возможность – всего лишь наше субъективное восприятие реальности, восприятие, которое мы каждый раз определяем своим состоянием. Состоянием тела, состоянием мыслей, состоянием эмоций. Изменить каждое из которых мы можем со скоростью щелчка пальцев. Не верится? Попробуйте прыгнуть с парашютом и вы поймете, что это так. Понимать, что наше состояние всегда в наших руках, и быть способным его моментально изменить – это главный навык жизни. Обратите внимание. Ты либо берешь и строишь, либо сидишь и ноешь. Третьего нет. Я прогуливал уроки физкультуры в школе, из-за страха опозориться и пробежать 400 метров последним. Это не сказка, я реально прогуливал в школе в течение полугода физкультуру, в том числе из-за того, что не мог ни разу подтянуться.
Если честно, я до сих пор рассказываю себе эту историю, когда бегу марафон, Ironman, выхожу в 5 утра, а в 8 вечера на часовое кардио, зарабатываю деньги или создаю какой-то курс. Однажды смог я, возможно, сможешь и ты. Еще один момент из моего личного опыта. Как-то я понял, что уперся в потолок развития из-за своего окружения. У меня были самые разные моменты в жизни, от суицидальных до полномасштабного счастья. При этом неизменным всегда было одно – непомерная трудность выйти на следующий уровень, не имея вокруг людей, которые уже на следующем уровне. Не все понимают, что окружение – это стандарт, который мы сами себе ставим. Причем этот стандарт один из самых главных стандартов, оказывающих влияние на наше развитие. Сейчас я снова уперся в потолок. В потолок комфорта, когда почти все есть и почти все можно. И сейчас именно то время, когда необходимо поднять свой стандарт окружения. Ну а если вы сейчас в похожей ситуации, не ждите Нового года. Действуйте сейчас. При всем этом, непременно помните, всем наплевать на то, что ты любишь, ценишь и хочешь. Только то, что ты сам делаешь, как реализуешь и куда двигаешься, имеет хоть какое-то отражение на результате твоей жизни. Конечно же, люди всегда будут говорить о том, как надо и как не надо. И от того, насколько ты будешь способен изолировать себя от этого шума сегодня, будет зависеть, где ты окажешься завтра. В январе 2020 года, лежа в больнице после операции, я начал работать над книгой по эмиграции в США для новичков. Результатом стало 50-страничное пособие с конкретными сайтами, именами, фирмами и прочими ресурсами, которые дадут ракетный заряд как на старте, так и в дальнейшем развитии. Выход этой книги носит для меня особый характер. Не только потому, что это мой первый материал подобного плана, но и потому, что вырученные деньги пойдут на помощь животным, которым она сегодня необходима. Мое обращение к читателям портала «Геопозиция». Так случилось, что мне уже удалось пройти огонь, воду и медные трубы не только в США, но и в целом по жизни, поэтому я считаю, что я имею право все это сказать и вам. Американская мечта – одно из тех понятий, которое наряду со своим нарицательным значением, в определенный момент времени может заиметь и собственное, верное лично для вас. Для того, чтобы это понять, вам достаточно сделать всего две вещи – уехать жить в США и, находясь там, столкнуться с первой, по-настоящему серьезной проблемой. В этом обращении, возможно, вы найдете то, что не даст разбить ваши мечты об одну из тысяч бетонированных стен жестокой реальности, которая порой нас окружает. Наставление первое. Стремитесь к истине. Чтобы следовать намеченной цели, недостаточно нарисовать красивый план, важно спросить у самого себя, насколько он является истинным, нереальным. А именно истинным. Это значит, что ваши цели должны быть по-настоящему вам нужны. Что все это не дань моде или советам родственников, но то, от чего вы сами искренне светитесь, кайфуете и испытываете волнение. Наставление второе. Готовьтесь жертвовать собой. Задайте самому себе вопросы из разряда: чем я готов пожертвовать ради достижения своего плана, что я отдам, а что я забуду и выброшу навсегда из своей жизни. Оперируйте тем, что для вас действительно важно. Ведь только когда на весах будет что-то очень дорогое, только тогда можно понять истинную ценность своих планов. Сделав это простое упражнение, вы идентифицируете в самом начале все моменты, в которых вас, скорее всего, будет ждать провал. Уверен, что добрая половина из вас после такой проверки откажется переезжать жить в США, так как поймет, что их американская мечта вряд ли когда-то станет реальностью. Наставление третье. Избавьтесь от того, что вас разрушает. Избавьтесь от паразитов, подумайте и выделите то, что не позволит вам прийти к результату. Это очень важно, так как заранее понимая, что именно нельзя делать, легче избежать неправильных поступков и страданий постфактум. Опыт ценен, но только если он не слишком дорог. Гораздо лучше знать, что огонь оставляет ожоги со слов мамы, нежели после засовывания обеих рук на половину минуты в костер. Определите, что вас разрушает, что не дает двигаться, что дисфокусирует, и уничтожьте это навсегда. Еще до того, как ваша жизнь начнет разваливаться на части. Наставление четвертое. Непременно цените свое время. Ибо оно, единственные парни, которые никогда не дадут вам второго шанса, это ушедшие дни, месяцы и годы. К сожалению, это лишь позволит вам минимизировать временные потери, но не исключить их полностью.
Знайте, что неприятности все равно будут случаться, сомнения будут одолевать, и люди будут переставать в вас верить. Наставление 5. Всегда анализируйте проблемы. Появление любых проблем – это не важно. А вот что действительно имеет значение, так это анализ создавшейся проблемы и ее причины. Подумайте, почему так случилось? Что можно исправить? И обязательно сделайте это. Наставление 6. Ищите новые пути. Ищите новые варианты, используйте, практикуйте и экспериментируйте. Только так рождается истина, только так добиваются результатов. Только это позволило мне выжить в Америке. Наставление 7. Никогда не теряйте веры, даже если уже все повисло над пропастью, если вам кажется, что ваши американские мечты никогда не станут реальностью. Знаете, все это не так, потому что только вы решаете, что будет реальностью, а что нет. Если вы на практике разобрались со всеми предыдущими пунктами и добрались до этого, то значит, у вас есть все, чтобы добиться всего. Все мы родились на свет одинаковыми, все мы овладели в совершенстве своим родным языком, все мы живем примерно одинаковое количество лет. Нет никакой разницы, кроме той, что кроется в наших мыслях, а они всегда поддаются изменению. Наставление 8. Помните о тех, у кого получилось. Если у вас не получается, ставьте себе в пример тех, у кого получилось, кто уже живет в США, кто уже зарабатывает деньги и так далее. Сравните себя с ними и вы увидите, что нет никакой разницы, что они вашего возраста, что у них нет папы-миллиардера, что они живут в том же мире, что и вы. Наставление 9. Обязательно верьте в себя. Верьте в себя так, как вы верите в Стивов Джобсов, Биллов Гейтсов и Брэдов Питтов, и вы добьетесь всего не только в Америке, но и везде в мире. Надеюсь, что эти принципы, эти мои дружеские наставления, смогут оказать огромную жизненную услугу кому-то из вас, так же, как они оказали мне. Уверен, что если вы внедрите в свою жизнь хотя бы часть из перечисленного мною, вы удивитесь, насколько она изменится, насколько станет эффективнее и ярче и насколько ваша американская мечта станет ближе. Непременно помните. Завтра, значит никогда. Стоит ли откладывать жизнь мечты на потом, думая, что нужно еще что-то дозаработать, доделать, допонять? И это и не про мистера, мотивацию, говорящего шаблонные понятные вещи, это про факты. Подумайте, сколько вещей вы хотели сделать, но застряли в трясине под названием «не сейчас». Потом, не время, успею, и так далее. Лично я прожег сотни и даже тысячи дней своей жизни, обещая себе что-то сделать завтра. Спросите себя, сколько из тех вещей, которые должны были случиться 5 лет назад, до сих пор не случились, а помните почему? В моем случае по 1,001 причине, возникшей непредвиденно в том самом «завтра». Самое тупое в том, что это логично и предсказуемо. Ведь если что-то помешало сегодня, какого черта что-то новое не помешает завтра? Послезавтра, через год, угробив идею, дело, действие. Навсегда. У каждого из нас гораздо больше возможностей, чем мы подозреваем, гораздо больше способностей, умений и ресурсов. И для тех, кто в этом сомневается, вот вам мой еще один очень важный совет. В течение ближайших 7 дней, каждый раз, когда в вашу голову по любому поводу будет лезть идея сделать что-то потом, завтра или позже. Сделайте это сейчас. Всего лишь 7 дней, попробуйте и посмотрите, что станет с результатами в вашей жизни. Мое определение успешной жизни – это когда, проживая каждый новый день, ты не просто наслаждаешься настоящим, но и рад тому, как прожил день вчерашний. Будьте счастливы, друзья, что бы это для вас ни значило. И никогда не откладывайте на потом выражение своих чувств, заботы и любви тем, кто по-настоящему вам дорог. Если вам понравилась история Антона, советы, опыт и знания, поблагодарите его лично, коротким и добрым текстовым сообщением. Ссылку на Instagram-страницу Антона вы найдете в описании этого подкаста. Этот портал мы создаем на долгие годы вперед, и постепенно собираем здесь все самое лучшее, что могло бы пригодиться в будущем новым поколениям молодых и ищущих себя людей. Мы будем благодарны, если и вы нам посоветуете, с кем именно еще из числа успешных и сильных духом выходцев из стран бывшего СССР нам необходимо связаться, чтобы и мы не упустили возможность пообщаться с этими прекрасными людьми. А затем, опубликовав подробное интервью с ними, рассказать об их знаниях, советах, наставлениях и личном опыте жизни в эмиграции максимальному числу других, не менее прекрасных людей, кто сейчас об этом только размышляет. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал.
Это даст нам еще больше мотивации и сил, чтобы не останавливаться и продолжать публиковать новые личные истории лучших авторов и их рекомендации. Энциклопедию «Геопозиция» придумали и каждый день для вас создают журналисты-волонтеры из Латвии. Если вы найдете возможность поддержать проект донатами, например, равными по цене одной чашки кофе в вашей стране, то авторы портала были бы вам очень признательны. Мы благодарны каждому нашему подписчику за мудрые и позитивные комментарии на страницах нашего подкаста. Вы только подумайте, каждый из вас, написав несколько слов, может вдохновить тысячи людей своими знаниями и личным опытом. А ваши комментарии, советы и наставления, возможно, даже сделают кого-то счастливее. Большое вам спасибо!